Хотите избавиться от храпа? Первое. Если курите, отказаться от табака. Если есть хроническое воспаление носа ринита, лечить его. При избыточном весе нужно уменьшить массу тела до нормы. При искривлении носовой перегородки, ее вправление хирургическим путем. Если вышеуказанных проблем нет, но храп сохраняется, делают операцию увулопалатофарингопластика, сомнопластика или лазерный метод. Лекарства, разные отвары только временно притупляют симптомы, однако саму причину не устраняют, такие как спреи, капли для носа или гормональные препараты. Также есть следующие устройства, которые уменьшают или временно избавляют от храпа. Например, клипсы прикрепляются к нижней части носовой перегородки. У них есть шарики, которые раздражают рецепторы носа, чтобы мышцы были в тонусе. КАПА – приспособление, фиксирующееся на одной или обеих челюстях, расширяющее размер дыхательных путей посредством сдвигания челюсти вперед. Использование КАП показано при смещениях или маленькой челюсти. Браслет воздействует на организм при появлении вибраций храпа слабыми электрическими импульсами. Ток тонизирует мышцы носоглотки, не ощущается спящим. Ортопедическая подушка обеспечивает занятие правильного положения во время сна, позволяют временно избавиться от неосложненного храпа. СИПАП-терапия – маска для вентиляции легких, подающая кислород с заданным давлением в дыхательные пути. Показано при сильном храпе и синдроме апноэ сна. Пластырь – приспособление с пружинами, размещаемое на крылья носа и расширяющее их. Внутренняя сторона таких пластырей обычно пропитана эфирными маслами, увлажняющими слизистую носа и способствующими борьбе с храпом.